Приветствую, рыбаки! Сегодня у нас на обзоре настоящая рабочая лошадка для ловли с берега и с лодки. Воблер, который буквально заполонил прилавки магазина в прошлом сезоне. Lure Max Funa 52F. За свои 600-700 рублей это интересный гибрид. Обещает ловить все от головля до щуки. Но так ли он хорош на деле? Не просто ли это пластиковая болванка? Давайте разбираться. Я погонял его пару месяцев, половил и на течении, и в стоячей воде. И сейчас расскажу все как есть. Итак, что мы имеем? Перед нами модель Funa 52F. Первое, что, конечно же, бросается в глаза, это форма. Lure Max заявляет, что это переходный тип между кренком и шедом. Ну и это видно, в общем-то, невооруженным глазом. С одной стороны он высокотелый и пухлый, как классический кренкбейт. С другой немного вытянутый профиль, ближе к шеду. Длина 52 мм. Это такая золотая середина. И окунь, и голавль, и щука до 2 кг заглотнут его без проблем. Вес 5 грамм. Идеален для легких спиннингов. Лопата. Пластиковая, крепкая. Рабочее заглубление от 20 до 50 сантиметров. Это так называемый СССР. То есть приманка для мелководья, коз и верхних слоев воды. В мутной воде или на перекатах то, что нужно. Понял, рыба? Или кто это? Да, рыба, хорошая рыба. Блин, как он бьется. Это Фуна сработала от Lure Max. Кто это, воин? Ну-ка, глотни воздуха. Кто-то крупный. Плохо видно из-за солнца. По-моему, это голавлюх. Хороший. Да. Вообще отличный. Тихо, тихо. Фу. Взял. Ребята, какой. Вы видели? Вот это голавль. Я понимаю. Качество покраски. Остановимся на внешнем виде. Покраска хорошая, интересная. Глаза выразительные. Покрытие качественное, износостойкое. Есть разные расцветки, есть естественные цвета и кислотники. Ну, в общем, каждый может подобрать на любой вкус. Воблер плавающий. При остановке он медленно всплывает, что провоцирует хищника на поклевку. Сейчас работала Фуна. Ну-ка, покажись, дружок. Да, это голавль. Неплохой голавль. Опять. Смотрите какой. Отличный.
опасно делать. Может сойти. Ну вот, ребят, еще неплохой голавль такой. Это полкило, наверное. Толстенький. Опять сработала фуна. Несмотря на размер, крупный воблер. Прям отлично работает, оказывается, по крупному головлю. Самое интересное – это начинка. Производитель напичкал эту малютку умными технологиями. Во-первых, тут есть магнитная система дальнего заброса. Это реально помогает. Ветер встречный, фуна летит как пуля. Дальность просто отличная для 5 грамм. Кроме этого, тут есть акустическая система. В 52-й модели есть специальная погремушка, такой отдельный шумовой шарик. Когда ведешь его рывками, он издает глухой стук и шуршание. В мутной воде или на течении хищник находит его по звуку, да как по маячку. Фурнитура. С завода стоят японские крючки Сайкё. Очень острые, хорошо закаленные. Заводские тройники сели в тело идеально. Они не перекрывают игру. В общем, менять вам их не придется. Возможный минус. Из-за того, что воблер такой упитанный и имеет собственную шумовую камеру, он довольно тяжелый по ощущениям. Вот эти 5 грамм, они чувствуются. Для сверхлегких удилищ от 0 до 3 грамм он тяжеловат. Но для спиннинга с тестом до 10-14 грамм самое оно. Это подача. Вот это, ребята, была подача. Я не ожидал такой удар. Догнал. Хороший голавль. Так. Тормози. Опа-на. Смотрите, какой слиток серебра. Блин, ну фуна сегодня просто по крупному головлю работает бомбически. Вот, ребят, поймал настоящего бойца. Просто, я не знаю, спиннинг хотел вырвать у меня из рук. Мощь, вот это мощь. Кто-то, кстати, тут пытался сожрать. А вот тут начинается настоящая магия. Это не просто болванка с равномерной проводкой. На равномерной ведет себя как классический кренк. У него такое высокоамплитудное, размашистое рыскание из стороны в сторону. Хвост активно ходит, тело переваливается. Смотрите, как он колбасится. Создается полное ощущение больной, уставшей рыбки. На Stop and Go вот тут проявляется его шедовое прошлое. После остановки он не всплывает как пробка, а планирует к поверхности. Поэтому на паузе самая жирная поклевка головля или окуня. Поведение на течении. Проверял на перекате, он не заваливается на бок, держит лопатку и продолжает играть даже на приличном потоке. То есть чувствует себя уверенно там, где мелкая вертушка просто не раскрутится. О, какой красавчик. Отреагировал на фону. Вроде небольшой, а кинулся на такой крупный воблер достаточно. Для белого хищника, по крайней мере. Так что любые, как говорится, возрасты покорны фуне. Фуна 52F – это такой микрохищник чистой воды. Окунь его обожает, особенно на малых реках и в заливах. За счет своего размера в 5 сантиметров он способен отсекать мелочь, и полосатый атакует его уверенно.
Голавль на течении — это просто песня. Проводка поперек струи или заброс под нависший куст. Голавлик просто не выдерживает этой такой вальяжной и упитанной приманки. Щука, да, берет и зубастая, но родные тройники хоть и качественные, без поводка крупная щука срежет воблер на раз. Поэтому советую ставить мелкий, но вольфрамовый поводок, если цель щука. Если же ловить без поводка окуня, ну только молиться. Где использовать? Мелководные заливы, косы, перекаты, выходы из ям. Заглубление 0,5 метров делает его идеальным для облова прибрежной полосы, где остальные приманки просто боятся брюхом дно цеплять. Плюсы и минусы по итогу обзора. Плюсом можно отнести дальность заброса, магнитка рулит. Также убойная игра на Stop and Go идеально для холодной воды весной и осенью. Но и равномерка тоже отлично ловит. Приманка умеренно шумная, привлекает активного хищника и не пугает пассивного. Воблер живучий, краска не осыпается. По поводу цены, она около 600-700 рублей. Воблер честно отрабатывает эти деньги. Что можно отнести к минусам? Пожалуй, всеядность. Звучит, конечно, странно, но минус в том, что его частенько кусает щука. Поэтому без поводка ловить рискованно. Кроме этого, вес для ультралайта на 1-3 грамма это будет перебор. Поэтому нужен спиннинг нормального строя. Итак, итоги. Lure Max Funa 52F это такой отличный разведчик боем. С него стоит начинать утро на незнакомом водоеме. Честно, я кладу его в коробку парами, потому что окунь и голавль редко отказываются от такого лакомства. В качестве совета могу сказать следующее. Берите сразу два цвета. Один природный натурал под плотву уклейку, а второй кислотник для мутной воды. И не прогадаете. Ставьте лайк, если вы тоже фанат этих гибридов, и в комментариях пишите, кого вы на него поймали. Ну а если видео вам понравилось, подписывайтесь на этот канал, здесь будет еще много интересного. А у меня на этом все. Всем счастливо, всем пока!